В одном шумном городе, где люди спешили, забывая об окружающих, жила молодая медсестра по имени Аня. Она работала в местной больнице, часто задерживалась на сменах, помогая больным, несмотря на усталость и недосып. Аня не жаловалась на свою жизнь, ее работа была ее призванием. Но, как и большинство людей, она мечтала о большем, о лучшей жизни, о человеке, с которым можно было бы разделить все радости и трудности. Однажды, в морозный вечер, когда улицы были пустынны и покрыты инеем, Аня шла домой после долгой смены. Вдруг ее внимание привлек сидящий на скамейке старик, обмотанный старыми тряпками. Он выглядел так, как будто мог бы стать частью самого города, его серых стен и холодных уголков. Люди шли мимо, не замечая его, но Аня не могла пройти мимо. Подойдя к старому мужчине, она заметила, что он был бледен и дрожал от холода. У него было слабое дыхание и затрудненное выражение лица. Без раздумий Аня сняла свой шарф и обмотала его вокруг его плеч, стараясь согреть. «Вам плохо?» — спросила она. «Да, но ничего, я переживу», — ответил он слабым голосом. Аня не могла оставить его на улице и решила помочь. Она позвонила в скорую и сопровождала его в больницу, где он оказался в критическом состоянии. Несколько часов спустя, после того, как ему оказали необходимую помощь, мужчина пришел в себя. Это был не просто бездомный старик, а человек, который когда-то владел огромным состоянием. Он потерял все из-за неудачных инвестиций и предательства. Но в этот вечер он обрел что-то важное: человечность и заботу, которые ему предложила незнакомая девушка. Через несколько дней он пришел в больницу поблагодарить Аню. Его имя было Александр, и его взгляд был полон признательности. Он предложил ей помочь в трудной ситуации и сделать все, чтобы она могла осуществить свои мечты. Аня была скромной и не думала о деньгах. Но ее жизнь постепенно начала меняться. Она получила новую работу в лучшей клинике, а через несколько недель Александр пригласил ее на ужин. Он открыл ей свой мир, в котором не было места одиночеству и боли. Они стали часто встречаться, и вскоре Аня поняла, что влюбилась в этого человека. Он был добрым, заботливым и искренним. Но главным было то, что он не смотрел на нее как на обычную медсестру, а как на женщину, заслуживающую всего лучшего в жизни. Однажды на романтическом ужине в ресторане Александр сделал ей предложение. «Аня, ты спасла меня в тот вечер, но ты не знаешь, как сильно ты спасла меня за эти несколько месяцев. Ты показала мне, что такое настоящая любовь и забота. Я хочу провести с тобой остаток своей жизни. Ты выйдешь за меня?» Слезы радости наполнили ее глаза. Аня согласилась, и вскоре их жизнь изменилась навсегда. Они поженились, и Александр, благодаря своей мудрости и опыту, вложил средства в несколько благотворительных проектов, а Аня продолжала работать медсестрой, но теперь ее жизнь была полна любви, поддержки и взаимопонимания. Они доказали, что иногда самые неожиданные встречи могут привести к самым удивительным и счастливым изменениям в жизни. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.